Здорово счастливым обладателям солярисов, с вами Игорян. Вот, решил темку такую пробную задвинуть. У всех вот этот звук долбанный между стеклом лобовым и панелью, особенно на холодное время года, в минусовые температуры. Решилась вот такой вот уплотнительной резинкой с ВАЗ-2110. Разогнул, вставил, подбил, забил, забыл. Вот так вот коротко и ясно.